Оказывается, есть точка прямо сразу за зубами. Там есть такие альвеолки. Все прямо сейчас возьмите язык, направьте в это место. Удерживайте в этом положении язык, наблюдайте за тонкими процессами. Вы начнете чувствовать такая приятная жидкость, вот знаете, слюноотделение с таким приятным привкусом. И идеально, если вы еще и чувствуете такая легкая сладость. Сочиться начинает вот в этом месте, прямо сразу за зубами. Это называется точка ветра. Друзья, это нейтральная точка, которая улучшает работу головного мозга, также запускает омолаживающий процесс.